В общем, 7 утра началась рыбалка. Кстати, на эту лодку, вот интересно. Вот она с рыбалки едет. Заехала в 5:30. Вот так вот едут на рыбалку. Разницу заметили? Я тоже. Вот так вот. Короче, рыбы нет пока у нас. Хотя я взял одного карпика. Ребятки всю ночь ловили напротив вот в этом мостике. Мостик номер 9. Их там 4 рыбака, им, конечно, очень сложно. У каждого там по 6-7 удочек. Я не знаю, как они это делают. Как-то ловят. Мы и поспали, и половили, но поклевки не было. Продолжение следует.